Ребята, всем сухих пыльников! Хотим показать новую рулевую рейку на Ford Fusion, Ford Fiesta. Рейка в сборе, с пыльниками, с тягами. Полностью готовая к установочке. Отличного качества, уже давно, кстати, проверенная. Соответственно, мы даем на нее гарантию, независимо от места установочки. Гарантия 20 тысяч километров или полгода. Хоть поменяете ее в гараже, хоть в сервисе, неважно. Гарантия на нее всегда есть. Если есть вопросы, пишите, звоните, все в наличии, готово отправиться в ваш прекрасный город.